я как ее А, кстати, если я сделаю вот так, он мне покажет всю карту, и когда я кручу голову, он не <реклама> даст. Вообще, весь интерфейс представляет из себя карточки. То есть вот эта карточка со временем, эта карточка с тем положением, без положения, куда я хотел сходить. Инстаграм или Твиттер. Ваш код уже был бы плюсен, я могу писать на ее плюс Почему Да, действительно, это прикольно. Когда приходит комментарий, я вижу карточку с комментарием и могу на нее голосом сразу же ответить, что Фотография. Очень странно вас висят кондиционеры. Фотографию можно делать, кстати, еще и кнопочкой. Кстати, есть сверху кнопочка, я простым фотоаппаратом так нажимаю на нее. Я вас снова сфотографирую. Это прикольно, на самом деле, последним последний а день, кстати, смотрите, вот такая классная штука есть. Ему сказать так. Окей, класс. Google. Pictures of Jennifer Lopez. Оп, Саша, хай. Вау. Вау. Подожди, вау, сейчас он... Они а? Вот когда вам плюс поставили или еще что-то, вам какие-то модификации приходят. Они не мешают жить, ну, ходить, смотреть в а, На самом деле, абсолютно нет. А, потому что, я, я скажу так, вообще все, все взаимо, взаимодействие с очками, оно немножко отличается от взаимодействия с телефоном. Я поэтому понимаю Google, почему они не хотят, чтобы все сейчас разрабатывали под очки. Потому что начнется все, все то же, что у нас есть на Android и те же приложения будут здесь. А, здесь все немножко не так происходит, то есть когда я получаю какие-то нотификации о том, что что-то произошло, обычно это нотификация, которую я узнал, я посмотрел, я принял решение, нужно ли мне что-то с этим сделать. Ответить, поставить плюсик или проигнорировать, да? Я не, дал, не смотрю все время в этот экран часами. На самом деле, как только ну, я активировал очки, если, что если я ничего не делал, в течение трех секунд даже идти, он гаснет. И большую часть времени, когда он на моей голове, он выключен. И то есть, когда он включен, вы видите, что он включен. То есть нет такого, что я вас там, целыми днями снимаю или разговариваю с вами, но на самом деле смотрю YouTube. То есть вы очень легко понимаете, что включены. Потому что у меня вот сейчас горит глаз. Это довольно-таки заметно. И я все к тому говорю, что тут немножко другое использование. Давайте про использование чуть дальше поговорю. Я хотел еще буквально одно, наверное, тему все-таки сделать. Да, обязательно, как раз про нее. А скажи, пожалуйста, оно реагирует на не получается? Моргание. Моргание 2. Реагирует? Скажем так, это можно сделать.

Пикчерс оф Джастин Пиппер. Более того, в последней прошивке появился браузер. И смотрите, теперь я могу посмотреть это все на сайте. Надо было Селену думать. Браузер <laughs> потрясающий. Я сейчас расскажу почему. Потому что вместе с этим обновлением, которое вышло 10 дней назад, чуть больше, появились новые жесты. Вроде ничего нового сильно не запретешь. А теперь внимание, волшебство. Вы видите сайт. Если я двумя пальцами нажму, нажму и буду держать. Во-первых, я могу листать, да, вниз просто вот таким жестом. Я могу приблизить, к идее. По идее могу. И отдалить. карты. А читать? Да, вы можете все прочитать. Сейчас я расскажу. Вот, он загрузит. Если я два пальца держу, смотрите, я делаю головой Я как бы смотрю слайд. Вообще крутая штука, я вам реально говорю. Я могу приблизить на самом деле. Мне напоминает это прицел в игрушках. И на самом деле я могу так вот выбрать любую ссылку и дальше он у меня будет.